урок у нас будет урок путешествия, такой урок мы с вами еще не проводили, поэтому мы сегодня попробуем, что у нас из этого получится. Однажды веселый гном шел через волшебный лес и встретил злого волшебника, который заколдовал его и сказал, что ты с этого момента не будешь помнить своего имени и не будешь помнить, куда ты шел. Вот наша с вами задача сегодня на уроке помочь этому веселому гному попасть к другу в гости, но прежде чем попасть в гости, он должен что сделать? Вспомнить, как его зовут, и вспомнить, как зовут его друга. У вас на столах лежат задания с примерами. Посмотрите, пожалуйста, задание номер 1. Итак, самое первое задание, которое предложил злой волшебник, это вспомнить, да, помочь вспомнить гному, как его зовут. Ваша задача взять в руки карандаш. На полях рядом с заданием у вас есть пустое место, специально для того, чтобы вы могли выполнить вычисление. Рядышком с примерами вы пишете ответы. Затем на второй бланк у вас, вот он, идут числа. Значит, рядом с каждым числом вам нужно будет писать свою букву, которая соответствует данному числу. Мы с вами такие задания уже выполняли. Итак, у вас буквально 2-3 минутки на примеры. Потом мы с вами проверим ответы и проверим, какие имена у нас все-таки получились. Итак, как звали гнома и как звали друга, к которому направлялся наш гном. Итак, сначала мы решаем более простые примеры, которые мы можем устно посчитать, и только потом мы приступаем к примерам, которые, да, у нас вызывают трудность. Ответа. Нет, вот с того крышки. Перемел первые два ответа. 49. Напиши, пожалуйста, следующие два ответа. А вы, те, кто уже решил первые два, проверьте, пожалуйста, чтобы у вас ответы были такие же, правильные, да? Следующие два. Третий, четвертый. Бери листочек, бери. Третий, четвертый. Саш, все? Здесь все? Нет, еще доделываем. Итак, Саша, следующие два ответа.
7-й и 8-й. Кирилл, давай. А вы проверяйте, чтобы у вас. Итак, 7-й, 8-й. Прям ниже под этими двумя ответами. Бери листочек-то, нужен он? Да. Да, нужен, а как ты без листочка? Так, 7-й, 8-й. Слова писал? Так, 45 и 51. Сережа, следующие два. Следующие два ответа. Мел. Следующий стол начинаем. И 49. 45 и 49. Итак, следующие два. Ренат, пожалуйста. Так, 8 и 49. Это у нас получились с вами 11 и 12, да? 13 и 14. Кто у нас еще не был? Ну вот, считаешь, даже 90 да? Рома, следующий человек. Сейчас. Листочек ты возьми. Как ты будешь считать?